людям. Ты разреши эти оковы, которые мучают их. Все, что мучает других людей, это есть окова. И неправда это символ, это как бы доказательство отсутствия суда или праведности. Когда есть неправда, когда люди находятся в окове неправды, это значит, что суд отсутствует. Это значит, справедливость отсутствует. Это значит, праведность отсутствует. А разрешить, не просто разрешить обозначает, не просто молиться. Разрешить значит решить эту проблему. Это значит, если люди находятся, страдают от отсутствия суда, страдают от отсутствия правды, принеси туда правду, принеси избавление. Поэтому никто не должен страдать в том городе, где мы находимся. Никто не должен находиться в лишении и в мучении рядом с нами. Почему? Потому что мы есть представители Бога. А кто такой Бог? Бог есть правда прежде всего. Бог есть справедливость. Значит, мы должны эту справедливость высвобождать. Не должны быть какие-то несправедливости возле нас. Не должны какие-то неправды. Мы не должны терпеть. Мы должны развивать аллергию, неприятие ко всякой правде. Это должно стать миссией церкви. Чтобы церковь разрешила и разрушала всякие неправды, которые существуют в обществе. Не правительство, Бог говорит, чтобы разрешить эти оковы. Но нам. Откуда нам получить силу? Поститесь. Откуда нам получить энергию? Молитесь. Через посты молитвы мы приобретаем власть от Бога и силу разрешать всякие неправды и несправедливости в обществе. Поэтому он говорит, вот пост, который я избрал. Разреши оковы неправды, развяжи узы ярма. Ярмо это то, что тяготеет людей. Это то, что лежит грузом на людей. И Бог нам, бремя, тяжба. И Бог нам говорит, алло, сделайте людям легче. Уберите их бремя. Столько таких бремен в жизни. Столько таких страданий. Сколько таких мучений. И Бог видит свою церковь как ответ. Если кому-то плохо, кто-то сетует, кто-то страдает. Это есть бремя. И Бог говорит, пости за них. Не за себя только. Вот такой пост, который я назначил. Мы становимся ответом для общества. И угнетенных отпусти на свободу. Вот то, что делают наши братья и сестры, оно и есть. Что они используют социальные службы, социальные это самое, чтобы угнетенных отпустить на свободу, расстегнуть всякое ярмо и разрешить оковы неправды. 7 стих. Раздели с голодным хлеб твой. Вот почему каждая церковь, не только церковь, каждый верующий должен позаботиться о том, чтобы что-то делать благотворительное, чтобы делать кому-то приятное, и чтобы либо кормить голодных, или иметь служение для пожилых людей, для голодных. И не только физически, духовный голодный мы это делаем, но тут говорится о физически. Чтобы кормить голодных, разделить голодных. То есть Бог ожидает, чтобы какая-то сумма, какой-то процент, может быть даже 1% из нашего дохода была на благотворительности. Должен быть процент на благотворительности. Поэтому церкви, которые здесь, сколько процентов вашего бюджета идет, кроме на церковные нужды, на то просто, чтобы делать добро. Вот. Это есть сердце Бога. Мы здесь начали у нас на благотворительность 10%.
должна идти на то, чтобы просто людям делать добро. Когда увидишь нагого, одень его. И от единокровного твоего не укрывайся. Потому что есть такие, которые могут делать добро всем чужим, только не своим близким. И Бог говорит, что единокровный тоже делает добро. Поэтому сейчас, наверное, Бог начинает сильно меня побуждать по поводу Африки тоже. Что-то делать для Африки. 10 стих. И отдашь голодному душу твою. Это уже говорится о духовной голодной. Душу свою, это значит своя суть. То, что сделает тебя здоровым. Это накорми духовным голодным также. И напитаешь душу страдался. Ты Евангелие нести страдался также. Тогда свет твой, 10 стих, зайдет во тьме. Бог гарантирует, что если вы будете эти вещи делать, Он гарантирует, что ваш свет зайдет во тьме. Какая бы ни была тьма в обществе, белорусы и русские особенно, вы находитесь в обществе, где сейчас давление на Евангелие. Нельзя открыто проповедовать и так далее. Но это есть тьма. Но ваш свет зайдет только через социальные службы. Поэтому где епископ? Поэтому нужно обязательно организовать прямо с Киева здесь и помочь Руси, Беларуси, Украина, ладно, чтобы мы начали систематические программы наезды конкретные. Спонсировали даже поездки с миссионерского, с десятины, которые церкви дают. Наши люди, которые делают социальные вещи, которые оздоравливают общество, которые касаются людей, которые делают то, что мы говорим. И начинаем направлять на Россию массами, на Беларусь. Они не едут как проповедники. Они едут просто как благотворительные организации, общественные организации. Они делают добро. Вот Корман здесь выступил. Школа Астоса, семьи. Мы семьи понимаем. Никакая здоровое общество не против семьи. Любая даже если диктатура, все равно хочет здоровой семьи. Меламода и его команду, школу, это надо начинать по всей России и по Беларуси тоже. Центры восстановления личности, запускать их туда. Вплоть до того, библейская школа, вплоть до того, чтобы, расписание им разработать. И другие социальные галушка, и ее детей, все туда запускать. То есть и по Украине, то есть мы должны наполнить страну добрыми делами. Благотворительностью. Почему это важно? Еще раз я говорю, 58 глава Исаия, который мы читаем. Это дает нам авторитет перед Богом. Но больше того, Бог гарантирует нам невероятные результаты. Все годы мы много делали упор на духовности, на духовной стороне жизни. Вы помните, было время, когда я сказал, мы много делали упор на духовной стороне, давайте будем о финансах говорить. Теперь мы переходим на благотворительность. Церковь станет источником здоровья в обществе. Социальное здоровье, общественное здоровье, духовное здоровье. Еще раз 6 стиха, 58 глава. Вот пост, который я избрал. Разреши оковы всякой неправды. Так что там, где существует неправда, это наше мишение, это наша точка, это наш удел наш, это наша точка удара,
Что мы должны нас стремиться, населиться. Если есть неправда, если общество угнетает людей, если система угнетает людей, если другие люди других людей угнетают, если какая-то неправда держит людей в оковах, несправедливости, неравноправие и так далее, мы приносим Божий суд туда. А Божий суд не обозначает, что мы проклинаем. Божий суд обозначает, мы приходим и приносим Божью правду и говорим: нет, вас забили, вас угнетали, вас лишили, а мы вот вас вспоминаем. И мы вот вас поднимаем. Это и есть Божий суд. Вы помните то, что мы читали по Псалом 82? Об этом, поэтому Бог гневается. 81 или как? Бог гневается на верующих, на церковь, когда церковь забывает проявить суд и управлять землей для него. Итак, развяжи узы ярма. Ярма, как я уже сказал, это то, что угнетает людей. Всякое, что угнетает людей в обществе, вокруг нас, мы не должны его терпеть. Но какое наше состояние сейчас? Мы все привыкаем, и мы привыкли видеть неправду, несправедливости, отсутствие суда, угнетенных людей. Мы привыкли к этому, и мы не реагируем. Пускай кто-то другой это сделает. Пускай государство это делает. Инвалидов, мы не реагируем. Это не сердце Бога. Первая заповедь — возлюби Господа Бога твоего и ближнего твоего. После того, как самарянин помог этому человеку, который страдал от разбойника, Иисус сказал тому адвокату, или как, юристу, законнику, который спрашивал у него вопрос, он говорит: иди, делай то же самое, что самарянин делал, и ты будешь жить. И тогда будешь жить. И тогда будешь жить. Иди, делай то, что самарянин делал, и будешь жить. Иди проявлять благотворительность. Иди проявлять милость. Иди проявлять суд. Иди постанавливать милость. И тогда будешь жить. И будешь жить не только здесь, будешь жить вечно. 7 стих. Раздели с голодным хлеб твой. В нашем городе и в наших городах не должен быть человека, который идет спать без еды, который уходит спать ночью голодным. Не должен такой человек быть. И если это есть, не государство виновато, мы виноваты. Мы должны что-нибудь делать с этим. Поэтому мы должны выделить хотя бы 5-10% нашего бюджета только на то, чтобы принести суд и милость в общество. И с катающимися бедными, это значит бомжами, веди в твой дом или в дом, не обязательно свой, в дом. Сделай что-нибудь для них. Может быть, не все мы в состоянии этого делать сейчас, но хотя бы что-нибудь сделай, прояви озабоченность. Когда увидишь нагого, одень его, и от единокровного твоего не укрывайся. Какой результат? Что Бог нам обещает, если мы будем жить таким образом? И если наша религия и благочестие будет проявлено также в добрые дела. Что Бог нам гарантирует? Что нам даст тогда наш пост? Поэтому очень часто люди постятся и не имеют результата. Потому что они не постятся по сердцу Богу. Бог говорит: вот такой пост я себе избрал. И чтобы пост имел результат, оно должно быть проявлено в добрые дела. И тогда Иисус гарантирует, 8 стиха, тогда откроется, как заря, свет твой. То есть, ты будешь сиять, как звезда. Ты начнешь сиять. Angela, now listen. Angela, we are talking about your calling. Now begin to listen now. Yeah.
И тогда откроется возможности, как заря святой. Свет твой. Твоя судьба открывается. Когда ты постишься, и вместе с этим ты начинаешь идти, прикасаться к людям, которые в нужде, которые страдают. И когда ты начинаешь восполнять их нужды, ты начинаешь принести Божью справедливость, Божий суд, Божью правду. Бог гарантирует. Ты думаешь, что ты раньше был успешный? Ты думаешь, что ты раньше у тебя получалось? Но твой свет тогда только и откроется. Тогда все начинается. Тогда откроется заря твой. Заря твой. Заря твой. Это значит звезда твоя. Твоя звезда зайдет. Бог поставит звезду над твоей головой. Свет будет сиять над головой твоей. И исцеление твое скоро возрастет. Ты даже не за исцеление переживаешь. Ты переживаешь за бедных, за скатающихся, за голодных, за неправды, за угнетенных. И что вы думаете, пока ты постишься и переживаешь за то, чтобы Божий суд и справедливость царила на земле, Бог исцеляет тебя. И правда твоя пойдет перед тобой. И правда твоя пойдет перед тобой. То есть ты будешь жить в праведности, правде. Потому что многие из нас мы сражаемся, чтобы жить, мы живем в грехе, падаем сегодня, завтра встаем и так далее. Не можем удержать свою правду. Бог говорит, начни давать эту правду другим. Начни искать Божью правду. Тогда твоя правда будет определить тебя. Праведность будет определить тебя. И слава Господня будет сопровождать тебя. Твоя правда пойдет впереди, и слава Божья пойдет за тобой. Слава Божья – это вершина проявления Бога. Многие, особенно в Америке, проповедуют. Время славы приходит. Время Духа уже прошло, время даров Духа уже прошло, теперь время славы. Давайте будем молиться, будем верить. Не по молитве она приходит. Видите, как она приходит. Слава Божия приходит, когда народ Божий приносит Божий суд и Божью милость в обществе и управляют землею Божьей правдой. Тогда слава Богу Господня начинает сопровождать нас. 9 стих. Тогда воззовешь, и Господь что? Почему? Потому что ты переживаешь за то, что Он переживает. Бог, что Он пытается нам здесь говорить? Бог пытается нам здесь говорить, поставь мои заботы на первом месте. Поставь мои боли на первом месте в твоей жизни. Когда ты постишься, когда ты молишься, когда ты служишь Богу, поставь мои заботы. Моя забота, чтобы моя правда господствовала на земле. Моя забота, чтобы моя милость и любовь восторжествовала на земле. Моя забота, чтобы мой суд был увиден людям. Поэтому ты переживай за это, переживай за мой авторитет сначала. А потом все остальное твое дело, я потом гарантирую тебе, что я тебя услышу. Тогда ты воззовешь, и Господь услышит. Возопьешь, и Он скажет, вот я. Когда ты удалишь из среди твоей ярмо, чтобы среди тебя не было ярмо, не держи никого на ярме, не накладывай ярмо ни на кого, и даже чтобы вокруг тебя не было. Чтобы не то, что ты ложишь на людей ярмо, чтобы даже те, которые сами люди на себе ложили, или другие на людей ложат, чтобы ты не терпели его.
Чтобы ты убрал всякое ярмо вокруг тебя. Чтобы вокруг тебя не было видно ярмо. Перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное. Живи правильно. Отдашь голодному душу твою. 10 стих. И напитаешь душу страдался. И тогда свет твой опять подтверждает. И повторяет. Тогда свет твой зайдет во тьме. И мрак твой будет как полдень. И будет Господь, 11 стих, вождем твоим всегда. И во время засухи будет насыщать тебя, твою душу. И утушнят кости твои. И ты будешь, как напоенный водой сад, и как источник, которого воды никогда не иссякнет. Но видите, иногда мы хотим, чтобы все это пришло к нам. Но не делая то, что 6-7 стих говорит. Мы должны сначала исполнить условия Бога, прежде чем видеть Его обетование в своей жизни. Очень часто мы хотим получить Его обетование, но мы не хотим делать то, что нужно, чтобы это обетование было в нашей жизни. 12 стих. И застроятся потомками твоими. Тогда Бог благословляет не только тебя и потомки твои. Пустыни вековые. Ты восстановишь основание многих поколений. И будешь видеть, как мы это делаем, как мы восстанавливаем. Как мы будем восстанавливать поколение многих. И пустыни. Через добрые дела. Через суд и правды. Ты восстановишь основание многих поколений, и будут называть тебя восстановителем развалин, возобновителем путей для населения. Это реформация. Не может быть реформация без добрых дел. Поэтому все эти общественные организации, неправительственные организации, которые мы начинаем, это ключ к реформации. Это путь к реформации. Потому что это то, что выводит церковь из 4 стен и делает ее проникать церковь в общественной жизни страны. И это приводит к чему? Реформации общества, трансформации общества. Это к чему приводит? Трансформации общества. 13 стих. Но 12 стих хватит. Поэтому давайте будем молиться за эти пункты. А потом мы будем возвращаться к пастору, моим нуждам. Давайте сначала, чтобы это дошло до нас. Чтобы наши церкви стала действительно агентом и инструментом Божьей правды, Божий суд. И вот это все то, что написано. Чтобы мы накормили голодного, нагого одели, чтобы угнетенные освободили, ярмо убрали и так далее. Давайте, кто имеет бремя за это, помолимся за это, а потом остановимся.